Вот это вот моя природа, моя истина, видишь? Я вкушаю теперь все вот это бесконечное, вечное. Вижу эти гармонии, палитры, созерцаю, поглощаюсь в это все множество и наслаждаюсь этим всем множеством и красками, и звуками, и всем-всем и же существующим, доступным природе моего существа, в частности, моего сознания, да, моей природе, моего явления и сознания.